палками завязать. Вот так, смотри, берем. Поняла, что ты... Да нет, просто снимаем все палки сейчас еще раз. И просто связываем их все. Все самые длинные. Она какая-то очень... Все, тогда ставим вот это сюда вот. Угу. Так. И давай теперь начинаем маленькими палками вот так вот вниз, как лестничкой. Хотя бы несколько нужно, и мы привяжем, потом на них положим листья, и получится идеальный шалаш, по-моему. Очень даже хороший. Давай оставь это пока. Давай тут сначала все сделаем. Сейчас, можешь лучше вот это сейчас взять. Просто в круг это лучше стоять будет. О, стой. Давай, вот так держи, я свяжу. Держу. Гибсон такая вот этот. Не, это не так надо делать. Вот как ты представляешь, чтобы она так держалась? Не, это вот так не надо делать. Крест-накрест надо вязать. Берем много палок, прям много-много вот этих маленьких палочек. И вместе кладем, складываем их все. Я думала, что мы сделаем небольшие пробелы, и потом между ними положим листья. И тогда хорошо, сразу держи вот так вот, как сейчас. Хорош. Отлично, стоит. Ну, привяжем их к этой, а потом другой. А вот эту папу не хочешь? Зачем? Может быть, что-то сделать? Не знаю, блин. По-моему, просто нужно связать. Вот, например, две палки связываем. Давай так вот. Нет, вот именно рядом связать. Теперь ставим. Вот так, да. Отлично, даже привязывать к одной стороне. Теперь берем листик, большой листик. Вот листик лежит большой. Ну, там один большой лист. Вот листик. И накрываем сверху. Листиком. Вот так тогда. Давай, накрывай. Теперь берем еще две палки. Так, еще две палки. Эту, мне кажется, что тут мы... Шик. И теперь берем листочки, да? У нас почему-то самым широко. Не знаю. Вот так, лучше. И теперь все накрываем большими листочками. Так, примерно. Ну вот уже шалаш, похожее что-то на него. Вот с какой стороны Элис будем делать? С любой. С любой, окей. Так, берем палку.
Надо еще вот там внизу что-нибудь положить тоже. Сюда кладу. А как мы будем что-нибудь хотя бы на пропитание, если я на грибу пойдем поищем, хотя не знаю. Вот салатики. Наши. Кстати, на самом Теперь берем поперечные палочки. Нет, давай обязательно, давай просто положим вот так листья сверху. Все, я думаю, что салат более-менее готов. Нам главное было сверху все сделать. А так уже вот вообще очень даже хорошо Всё, получилось. давай чуть-чуть доделаем его вот с этой стороны. Я сделала идеальную основу, по-моему. Надо просто вот сделать вот тут, вот, чтобы ничего не было. Хорошо, ну давай тогда я пойду грибы собирать пока. Хорошо. И потом как бы ищу, а их-то нет. Ищем, грибов нет. Чем так? Что нигде вообще нет. Вроде же прям самый сезон. О. Ого, целая поляна. Крепкий. Так. Хочу еще грибов найти. Главное их не затоптать. О! Вот еще очень даже хорошенький гриб. Жалко, что корзинку не взяла с собой, хотя в принципе ее с собой и не было. Так. Ну тут вроде все, тут пошла дальше искать. Давай сейчас их вот так насаживаем и предлагаю пожарить. Да, давай. Полнушка все время разваливается. Давай-ка на одну палочку все грибы, мне кажется. Давай ты пока вот это обжаривай, а я пойду за другой палочкой. Хорошо, сейчас я еще один гриб насажу и начну обжаривать. И в другую сторону. Про нас забыл, что ли? Мы так с тобой. И их увидит. Жаль. Ну, вот это я уже поджарилась часть. Сладкая.
что-то. Сейчас надо будет пойти еще порыбачить. Я уверена, что мы с тобой точно наловим рыбу с нашим опытом рыболовни. Да, раз дальше костер побольше логично нужен, потому что на маленьком костре много не пожаришь. У меня, скорее всего, грибы почти готовы. Хотя они тут быстро очень жарятся. То есть как бы добила, пожалуй, еще. Я заметила, что тут в этом месте, где мы вообще, я не знаю, где мы как бы, ну ладно, в какой вообще стране, в каком городе, очень много, прям очень много этого, репейников. Они прям ко мне прилетают и прилетают. Ага, заметила. Ой, возьму. Да я видела где. Капец, один гриб уже пожарился, он разваливается. Пожарить. Так, пойду найду какой-то листочек, чтобы